12.00 в Украине. Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. На свободу из плена террориста вышли еще 26 человек. 20 из них прибыли в Днепропетровск. Несколько освобожденных были доставлены в госпиталь. Об этом президент Украины Петр Порошенко написал в своем фейсбуке. Переговорный процесс организован президентом Украины при участии СБУ и содействии Центра обмена пленами Владимира Рубана. Кроме прекращения огня, нужно начать политический процесс и освободить всех заложников, в том числе тех, кто незаконно содержится в России. В частности, Надежду Савченко и Олега Сенцова. Об этом заявил президент Украины в разговоре с генеральным секретарем ООН. Петр Порошенко еще раз подчеркнул важность выполнения всех 12 пунктов Минского протокола, который содержит логику его мирного плана. Пан Гимун поблагодарил Петра Порошенко за введение режима прекращения огня на Донбассе и отметил, что Несмотря на возможную критику, дипломатические шаги крайне важны для установления мира и сохранения суверенитета и территориальной целостности Украины. Президент Украины Петр Порошенко выступил на совместном заседании Конгресса США в четверг, 18 сентября, во время визита в Вашингтон. Об этом заявил спикер Палаты представителей Джон Боннер. Обращение президента Украины к Конгрессу станет еще одним свидетельством нашей приверженности надеждам его народа. Это будет большая честь приветствовать его в Капитоле в Соединенных Штатах, сказал Боннер. То, что США остаются преданным другом Украины, подтвердил Барак Обама в своем телеобращении по случаю 13-й годовщины терактов 11 сентября. Глава Белого дома подчеркнул, что украинский народ имеет право самостоятельно определять свое будущее и заявил, что США хотят и могут возглавить мировую борьбу против террористов, которых будут преследовать везде, где они находятся. В этом контексте Америка оставляет за собой право нанести авиаудары по позициям боевиков террористической группировки Исламское государство в Сирии и Ираке и не боится выступить против российской агрессии. Послы 28 стран Евросоюза начали очередной этап переговоров по поводу принятия санкций против России. Это уже третья попытка за неделю утвердить новые ограничения, согласованные в понедельник. Некоторые европейские страны предлагают повременить с принятием санкций, поскольку перемирие соблюдается. Одной из таких была Финляндия. Однако накануне министр внешней торговли этой страны Ленита Тайвака заявила, что дополнительные санкции ЕС против России вступят в силу в ближайшие дни. Уже известно, что предполагается ограничение сотрудничества с Российской Федерацией в сфере добычи нефти. В частности, западным компаниям запретят разрабатывать в Федерации новые месторождения, а также делиться технологиями в области энергетики. А украинский закон о санкциях против стран-агрессоров вступит в силу уже завтра. Сегодня документ опубликован в газете «Голос Украины». Согласно документу, ограничения в отношении конкретных иностранцев и иностранных юридических лиц будут утверждаться решением СНБО и вводиться указом президента. Меры против иностранного государства или секторальные санкции после решения СНБО и указа президента утверждаются Верховной Рады. Они вступают в силу в течение 48 часов после принятия. Боевики и российские военные на Донбассе готовят вооруженные провокации с целью срыва перемирия, сообщает Дмитрий Тымчук. По данным группы информационного сопротивления, в планах террористов обстрелы Донецка с применением градов. Цель провокации обвинить украинских военных в нарушении режима прекращения огня. Кроме этого, террористы проводят перегруппировку сил. Скопление приблизительно тысячи боевиков замечено в районе села Тельманова. Здесь же зафиксированы колонны бронетехники. Накануне, не менее 30 российских танков были переброшены в новозовский район там же работает комплекс радиоэлектронной разведки противника украинские войска продолжают соблюдать перемирие открывают только ответный огонь боевики же продолжают нарушать режим прекращения огня об этом сообщают в АТО. В течение минувшей ночи нарушением режима неоткрытия огня террористы продолжали испытывать на прочность выдержку воинов сил АТО. В частности, трижды из минометов был обстрелян аэродром Донецк. Запущены два пакета с БМ-21 «Град» в направлении расположения подразделений пехотинцев неподалеку населенного пункта Верхняя Крынка со стороны населенного пункта Харциск. С применением артиллерии был обстрелян пункт Красногоровка. Также из минометов обстреляли наш блокпост неподалеку малоорловки. Вооруженные силы Украины выполняют задачи по обороне города Мариуполь, недопущению вторжения незаконных вооруженных формирований и диверсионных разведывательных групп на территорию города. Нацгвардия получила новые танки. Партию модернизированных Т-64 отгрузила госпредприятие завод имени Малышева, которое производит бронетехнику в Украине. Она предназначена для оснащения подразделений, которые участвуют в военных действиях на востоке Украины, сообщают в пресс-службе Нацгвардии. Только евроатлантическая система коллективной безопасности может остановить такого агрессора, как Россия. Поэтому Верховная Рада должна в ближайшее время отменить внеблоковый статус Украины. В этом уверен спикер парламента Александр Турчинов. В интервью СМИ он напомнил, что эту законодательную норму с грубым нарушением парламентского регламента притянул Янукович под диктовку Москвы. Интеграция в НАТО сегодня поддерживается большинством украинцев. Кроме этого, в Верховной Раде хватает голосов за отмену внеблокового статуса. Москва имеет большой соблазн заполучить сухопутный выход в Крым. С таким заявлением выступил министр иностранных дел Польши Радослав Сикорский. По его словам, Россия испытывает большие трудности с транспортным обеспечением полуострова. Из-за отсутствия сухопутного сообщения туда сложно подвозить воду, топливо и продовольствие. На Керченской переправе стоят километровые очереди автомобилей. Постройка моста через него требует колоссальных инвестиций и времени. Поэтому вполне логично предположить, что Москва попытается пробить сухопутный коридор в Крым. Данная стратегия включает в себя дальнейшую дестабилизацию ситуации в Украине и продолжение военных действий провести проверку боеготовности войск восточного военного округа которая базируется возле границы с китаем приказал президент россии владимир путин об этом сообщил министр обороны генерал армии сергей шойгу на совещании в военном ведомстве части приведены в полную боевую готовность к 10 утра по московскому времени Представители 40 крупнейших банков, это 85% активов банковской системы, провели очередное совещание в НБУ. По итогам встречи финансисты отметили, что курсовая политика и те договоренности, которые были достигнуты между регулятором и крупными банками, способствовали стабилизации рынка. Вчера большинство сделок на межбанке заключались по курсу 12 гривен 90 копеек за доллар. И в ближайшее время рынок будет оставаться на этом уровне. Национальный банк показал, что он готов выходить с интервенциями. То есть мы видели на вчера произошла интервенция порядка 94 миллионов. То есть он поддерживает валютный рынок за счет резервов, которые получил от Международного валютного фонда, что безусловно позитивно скажется на стабилизации курса. Национальный банк имеет сегодня инструмент, он может продавать валюты, может проводить интервенции. Пойдет сейчас реализация по экспортерам зерна, будет выручка получена. И вот эти события на Востоке, они просто закроют увеличенный спрос на валюту среди населения и среди бизнеса тоже. Трехсторонние газовые переговоры могут состояться 16 сентября в Вене, сообщают в Нафтогазе. Напомним, консультации в формате Россия-Украина-ЕС по газовому вопросу продолжались с апреля до середины июня. 16 июня этого года Российская Федерация прекратила поставки газа в Киев из-за долга, размер которого стороны не согласовали. Однако на этом страна-агрессор не остановилась и всячески пытается помешать реверсным поставкам газа из Европы в Украину. Комиссия внимательно мониторит ситуацию. Подробности у Виктории Попович. И опять Россия давит на газовый вентиль. На этот раз ограничила поставки газа в Польскую республику, что в свою очередь вынудило Варшаву временно перекрыть реверс голубого топлива в Украину. Цель таких действий «Газпрома» – помешать поставкам газа в Киев, считают в Укртрансгазе. Однако Польша на провокацию не поддалась и уже через два дня намерена возобновить реверс газа в Украину. Там берут паузу для поиска ресурса. Поляки сегодня заявили 11 миллионов кубометров за сутки. Россияне подтвердили 7 миллионов, то есть минус 4 миллиона. Это реверс, который у нас проходил через Хермановице. Это сделано для того, чтобы не дать возможность идти реверсу в украинский бок. На одной лишь Польша Российская Федерация не остановилась, искусственно повысив цену голубого топлива и для Венгрии, откуда Украина тоже получает реверсный газ. Цена на российский ресурс для Будапешта – 400 долларов за одну тысячу кубов, что делает подачу газа в Украину невыгодной. В Укртрансгазе говорят, сейчас данное направление загружено лишь на 20-30%. Если мы у Словакии получаем газ по 320-330 долларов, то нет логики за 400 покупать на венгерском направлении. Украина пока не списывается счетов и российский газ. Договариваться все равно придется, однако, на других условиях. И Украины. И правительство Украины, и ответственные специалисты отрасли стоят на том, чтобы, в принципе, пересмотреть контрактные договоренности с Россией и создать систему гарантий. С одной стороны, цена должна быть рыночной, приемлемой, а с другой стороны, должны быть гарантии газоснабжения при любых обстоятельствах. Забудь их обставы. А пока Украине остается рассчитывать лишь на себя. Несмотря на значительные потери газа в зоне АТО, где объем убытков ежесуточно составляет более 300 тысяч кубов, у удалось нарастить добычу топлива. К концу года предприятие планирует выйти на уровень более 15 миллиардов кубометров газа. На сегодняшний день нашей компании удалось скажем так, приостановить и падение газа, и за последние месяцы увеличить ее добычу. Я уже ранее говорил, что в июле, в июле и августе у нас объемы нашей добычи выросли на 25-27 миллионов по сравнению с прошлым годом, соответственно. Увеличить собственную добычу энергоресурсов позволит также запуск в промышленную разработку шести новых газоконденсатных месторождений. В Укрказ добыча их называют крупнейшими. Будет сделан еще один шаг к энергонезависимости страны. Виктория Попович, Алексей Стройков, БТБ. Финансовый отчет «Газпрома» за первый квартал текущего года не оправдал надежд аналитиков. Чистая прибыль газового монополиста упала на 41% и составила 223 миллиарда рублей. Это гораздо меньше, чем предполагали аналитики, поэтому ценные бумаги компании начали стремительно дешеветь. Лишь в начале торгов на московской бирже акции «Газпрома» упали на 0,2%. Финансовый рынок России замер в ожидании новой порции европейских санкций. На мировых биржах продолжает дешеветь нефть, она уже несколько дней торгуется ниже 100 долларов за баррель. Причина в стабильных поставках на мировой рынок при слабом спросе. Аналитики считают, что в ближайшие месяцы цена нефти опустится ниже 85 долларов. Этому способствовали сегодняшние заявления президента США Барака Обама о возможности воздушных ударов по позициям исламистов в Сирии и Ираке. Это означает стабильные поставки ближневосточной нефти на мировые рынки, тем более что и ОПЕК снизил прогнозы спроса на нефть. Падение цен ниже 96 долларов за баррель станет крахом для российской экономики. Спасибо, что вы с нами. Оставайтесь и далее. До встречи.